Ну так, появился какой-то странный звук. Сейчас продиагностируем, что это может быть. Заведем автомобиль. Попробуем определить. Естественно, пойдем методом исключения, самым простым. Будем откидывать по очереди все навесные агрегаты, грубо говоря, приводные ремни. Ну, а после этого уже будем смотреть, щупать. Вариантов несколько, то ли это помпа, то ли генератор, то ли это привод, ну, сам гидроусилитель руля, то ли это подшипник, натяжной подшипник ремня ГРМ, то ли это наш кондиционер. Об этом все мы увидим, отсоединив сейчас все это дело. Поехали. Ну вот, генератор отсоединили, ремень сняли. Как видно, что звук исчез. Можно сделать вывод, чтобы дело было то ли в ролике натяжителя, то ли в самом генераторе, то ли в помпе. В общем, по факту оказалось, что это пищит помпа. Причем она не болтается, а только вот этот писк. Вот, соединил. ГУР не издает никаких подозрительных звуков. А вот помпа попискивает. Ну, что сейчас изобретать? Такие дела.